я владею переднеприводным автомобилем. Неисправность у меня появилась, когда я еду по прямой и раздавались стуки. Но что характерно, когда под нагрузкой, то, как правило, стуков не было. Стоило убирать ногу с педали акселератора, как тут же появлялись стуки. Или же наоборот, когда я газовал, то есть когда получается во время отпускания ноги с акселератора и когда нажимал на акселератор, раздавались стуки. Не мог сразу определить причину. На диагностике заявили, якобы двигатель бьется об защиту. На самом деле они шарлатаны, и это еще те. Оказывается, причина стуков у нас была из-за вышедших из строя наконечников рулевых тяг. Вот сейчас вы слышите звук, вот именно шум, вот это вот раздавался, соответственно, на рулевую рейку. Его было слышно очень отчетливо. Тут очень большая выработка. Вот мы и займемся их заменой. Рулевые наконечники уже куплены, оригинальные вазовские, хорошие я выбрал, чтобы хватили на долгие годы. Это, ну, конечно, зависит от манеры езды. Вот. Сейчас мы займемся заменой. Никакие нам стуки не нужны. Мои ласточки 18 модели.